Я сказал, что наше мнение норм. Это не пулять гулять. Он правильно сказал. Наше мнение норм. Согласно норм и этому закону. Да, все правильно. А мы не согласны ни с трактовкой закона, ни вот. с вашим мнением, ни с теми нормами, которые пытаются нам навязать, как компания Real Capital Invest, где здесь присутствуют и Владимир Емельянович, и Юрий Николаевич. Да? Да смотрите, как получается. Люди, которые прожили в этих домах всю свою жизнь, по 40, 50, 60 лет, вынуждены своими руками и глазами смотреть, как уничтожается их двор, как уничтожаются их деревья, как вырастает новый дом, который будет смотреть прямо нам в окна. Здесь собираются делать проезды какие-то, но прежде чем сделать проезды, мы уже убедились,

Нет, нет, я никак не нет, я к вам обращаюсь. У меня к вам один вопрос уже был. Назовите хоть одну фамилию и имя, кто не против строительства дома. Вы не назвали. Теперь у меня к вам тоже. Хорошо, назовете, но не назвали. А как бы вы поступили, если бы напротив вашей квартиры, или напротив вашей комнаты, а, возвели дом, в на которого вы должны смотреть? Тихо, тихо, подождите, тихо, сейчас будет очень интересно. Тихо, подождите, я знаю, я знаю, что он ответит. Тихо, как бы вы поступили? Тихо. Если все сделано по закону, по генеральному плану... Тихо, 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 дайте да. Ну, а если кто-то будет все. идти бухой, да, бородой бородой наденется, вот да, там где не как вы что? Как ну, вы я подчеркнулся да. тому закону, который существует в Украине. Так, как вы действительно поступили, а люди послушают, а вы скажете, нет, это неправда. Mm -hmm. А это правда. Mm -hmm. Вы купил квартиру Новороссийску 11, mm -hmm. правильно? прожили там год и напротив ваших окон построили девятиэтажный дом. Такие же инвесторы, как вы. И полностью закрыли вам обозрение. Вы вынуждены были смотреть через три метра, через три метра в окна нового Ваше решение какое было? Вы просто-напросто продали эту квартиру и бросили. Все. Правильно? Нет, подождите. А, а, а какая разница? Раз? А у, у меня нет, не у меня нет дачи денег не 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 моих. Тройки, а у шоколад. меня, у меня нет не возможности не продать. А вы тоже платите за уборку этого? Чего не платите? А моя территория, не твоя. Пожалуйста. Вы пользуетесь Поэтому мы против были, будем. Я не знаю, кто согласится из людей, чтобы у них под докторам строили дом, чтобы уничтожали инфраструктуру, за которую они боролись годами. Они здесь прожили всю жизнь. А? Боролся, за что? Все боролись. Вот эти деревья сажали, вот эти песочницы делали, вот эти площадки. Да Уничтожили площадку. Уничтожили площадку.